кто? Это шкет поймал всю рыбу. Ужас. Не поеду с тобой больше на рыбалку. О, Димон открылся опять. Молодец, красавчик. Так, друзья, всем привет. Сегодня на озере в попыхах после работы. Боюсь опоздать на жор Налима, вернее на выход. Поэтому все бегом, да оттепель стала. 0 плюс 1. Ветер хороший, метров 6 в секунду. Компанию составит опять сегодня Димон. Он уже сидит тут. Я после работы, так, поэтому придержался. Ну хотя я как раз успел. Как раз самые хорошие сумерки. И мы сейчас будем ловить. Ты кто? Ты кто? О, так мы плаваем, да? А что ты именно тут сел? Ну, показывай 3-килограммового Налима. По моим воспоминаниям, мы сидели Здорово. Здорово. Мы сидели где-то вот тут, вот чуть поглубже было. Нет, мы сидели вот. У нас чуть левее, мы проходили камень чуть-чуть. Вот мы сидели. Так мы и сейчас левее, нет? Не. Короче, мы сейчас ровно это все не наше. Наше уже давным-давно заметено. Да. Тут ничего нету. Эти лунки все с одной рыбалки. Везде вот такая корочка. Ага. Вот на той лунке была кровь. Ага. И на той лунке было много рябушки раскидано вокруг. Может, заканчивали там или что. Но там кровь была точно. Ага. Я пробежался туда на разведку, крови больше нигде не видел. Так что либо будем эти лунки раздалбывать, либо давай попробуем найти наше место. Наше место, я думаю, вот здесь вот. Да, в темноте все запутано тут, когда складываешь. Так, сегодня чуть другая рыбалка. Сегодня мы поставим всего 3 жерлицы. Всего, больше не будет. Такого типа жерлицы использую. Бур тебе не надо. Все, поставим. Наживку сегодня будем использовать на жерлице рябушку. На стуколку будем пробовать и окуня, и сначала окуня, потому что тот раз клевал мясо окуня. Потом посмотрим, если жерлица будет срабатывать, рябушку поставим. Так именно так и будет. Все, поставил 3 жерлицы за блеснами и будем стучать. Да-да. Как оно? Я даже отсюда слышу, как звенит. Ну, у меня такая была тема. Так, там нечего. О, как будет. Так, оденем якушка. Как я повторюсь еще раз, в тот раз очень хорошо брал именно на окуня. Рябушка просто отказывался. Очень мелко. На рябушку мы разве ловили? А? На рябушку мы разве ловили в прошлый раз?
Я пробовал сначала. Ну все, начали рыбалку. Время у нас минут, наверное, 20. 5:30, только стемнело. Отлично. Самое то. Только выключил камеру. Сразу была поклевочка. О, Димон открылся опять. Молодец, красавчик. А меня вот не добрал. Разошелся. Малыш, поэтому так и непонятно. Не дергай, да, так? Сейчас с поклевкой. Да? Время у нас 7 часов. Такое ощущение, как будто просто вырубило налима. Так активно начал клевать и сместились чуть подальше. Пробуем. Ну и тут молчит. Сейчас тут попробую. Нет, так все-таки пойдем туда. Жерлицы себя сегодня вообще никак не проявили. Вот этот шкет поймал всю рыбу. Опять. Ужас. Не поеду с тобой больше на рыбалку. Вот так, дорогие друзья, проходят наши вечера. Прилетаешь после работы и сразу мчишь на озеро. Опять же, как только вот сумерки прошли, сразу начались поклевки. Дима поймал 2 налимов подряд. И у меня, наверное, штук 6-7 было поклевок, такие, скажем так, подходы. Ну ничего, вот так вот бывает. Едем домой отдыхать. А вам я желаю всего хорошего. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, комментируйте. Любая поддержка всегда приятна. До новых встреч, друзья. Пока.